нашей жизни. Я хочу, чтобы Бог, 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 Господь. Бог, Бог, меня сегодня вечером во имя Иисуса. Я в шедевре Используй меня, Господь, как проводника, Господь, для своего слова. Я в чтобы не было видно этим вечером, Господь. Меня, Господь. Чтобы было тебя, Господь, во мне видно больше, Господь. Я в шедевре Господь. Чтобы каждое слово, которое исходит из луна, Господь, моей, Господь, оно было от Тебя. Я хочу Великий Бог, Господь, касайся всех детей, через это слово, во имя Иисуса Христа. Чтобы Господь, каждый Господь, кто слушает Господь Слово, чтобы они приобретали Господь Твой покой, Чтобы они приобретали Твой мир. А я благодарю Тебе славу. Великий Бог, Великий Сын, Отец и Дух Святой. Аминь. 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 Добрый вечер. Дайте мне Вот. Хочешь чудесное время, да, сейчас? А -а -а. Два брата у него, него, него расслабления. Когда-то мы молились об этом, и у нас одно время была группа построения больших, три человека, четыре было, потом ну, а так отпало. Сейчас я вижу, что братья уже наверно в дети. Yeah. Yeah. Я хочу вам сказать, что, <coughs> ну, смотрите, ну э, давайте правду правые глаза. Почти каждый здесь, вот присутствующий, э, он не первый раз на реабилитации. и э, Суть в чем? В чем твои э, по правильному. Не знаю, Твои ошибки по Твои ошибки по Цена полноценной нашей жизни – это наши ошибки. Наши ошибки, те, которые мы делаем, если мы на них учимся. Если мы на них учимся, и мы не наступаем один раз, ну, два, три раза, четыре раза на одни и те же самые грабли, то мы получаем благословение от Бога. Аминь. Аминь. Потому что небеса, потому что небеса хотят нас научить. То, что происходит Само вот здесь когда приходишь на очередной раз после очередного залета, после очередного пике, угрызение совести. Угрызение совести до такой степени она работает. И мы понимаем, ну, каждый здесь, который сталкивался с Богом, мы понимаем, что вот я недостоин, достоин, все, у меня уже ничего не получится, я уже, короче, где-то прожил столько лет, что, ну все, крах. Есть такое? Есть и надо понимать, что кто насеивает эти мысли. Эти мысли насеивает сатана. Что у тебя уже возраст, у тебя уже ничего не получится, сколько ты будешь, ну, сколько ты будешь, сколько тебя будут прощать, в том или ином месте, понимаете, смотрите. Но небеса, небеса, Бог хочет нас научить через эти обстоятельства, чтобы мы не наступали на одни и те же самые ограды. У пастора у нашего была когда-то проповедь. Долина Греблей называлась. Да, Долина Греблей, она... Куда ты не повернешь, те же самые грабы, Куда не повернешь, те же самые грабы. Почему? Потому что не поменялось твое отношение к окружающей ситуации. Твое отношение к окружающей ситуации. Смотрите, давайте пойдем в первое местописание. Это Марка, 16 глава, 7 стих. Я просто... Давайте... Марка 16.7. Это когда уже Иисус был, э, Иисус уже воскрес, и когда ангелы стояли у, у гроба, когда пробежали ученики его... <как> Подождите. <как> давайте, наверное, с 6. Подождите. А, давайте, наверное, с первого. 16 глава с первого Я посчитаю до 7 стиха. По предшествию э, субботы Мария Маргарина и Мария Яковлева и Соломия купили ароматы, чтобы идти помазать его. И весьма рано в первый день недели приходят к гробу при восходе солнца, говорят между собой. Кто отворит нам камень от двери гроба? И в зону <coughs> видят, что камень отварен. И он был весьма велик. И, войдя в гроб, увидели юношу сидящего на правой стороне, э, обреченного в белую одежду, и ужаснулись. <coughs> он же говорит им, не ужасайтесь. Иисуса ищите. Назарянина, распятого, он воскрес. Его нет здесь. Вот в место, где он э, был положен. Видите, вот седьмой стих. Ну, но идите, скажите, ученикам Иисус отметил особо Петра. Особо Петра он отметил. Почему? Потому что до того, как его распяли, он предал его. Предал его. Трижды отрекся от него. Придурно он отрекся от него. Это ну, ничего не поменяет но ну, вам, когда мы уходим чуть чуть где-то узнать Бога, мы предаем его. Мы предаем своими поступками, своими отношениями к Нему. Он нас уже простил, и Он за нас понес уже ну, наказание. Но мы предаем его. Но Он не забывает от нас даже тогда, когда мы предаем Его. Потому что на каждом из нас есть призвание. И есть другая судьба от Бога. Аминь. Смотрите, и Он обозначает Петра как особого, как особого, ну, это тот Петр, который отрезал ухо, который трижды отрекся. Петр, который... Ну, которые камень, который, на котором должна была построена церковь, и вот не отлезли. И мы это все знаем. И смотрите, в конце он обозначает Петра, чтобы он вообще не слетел. А Петру особенно скажите. Это можно поставить ну, на, на любого из знака. Сергею, скажи особенно, чтобы он пришел сюда. Васе, ну, Сергею, Мише, Игорю, чтобы вы пришли сюда, к нему, потому что он вас никогда не забывает. Он вас никогда не забывает, он вас помнит. Он помнит вас каждую... Почему? Потому что он понес за вас наказание. Он каждого из нас помнит по имени. Он... Э, но идя... Но идите, скажите ученикам его и Петру, что он преболел вас в Галилее. Там его увидите, как он рассказал вам. Понимаете? И почему... Ваши ошибки поправимы, Потому что Бог придумал другую судьбу для вас. Благословенную. Но, смотрите, идет борьба между той жизнью, в которой мы жили, и той, который у Бога. Нет ничего совместимого, правильно? Смотрите, две разные жизни. Если мы ходим в праведности, если мы ходим в праведности, значит мы живем с Богом. Но если мы... Где-то где это, то мы не в правильности, правильно? Мы отдаляемся от Бога. Вот это то, что я говорил. хаматия. Это если маленький процент отклонения идет со старта того, как в очередной раз, пусть даже пятый, десятый, мы пришли к, э, к Богу. Но у нас с самого начала идет какое-то отклонение от истины, той, который нам говорит Господь, то это мимо, в концовке а очень большое расхождение будет. По концовке Бог очень большое расхождение. Но это, но это поправимо. Если мы, если мы прислушаемся к Слову Божьему, если мы прислушаемся к Его. Хорошо, давайте тогда еще пойдем в Писание. Деяние 20 глава, 9. Это когда Павел проповедовал э, ну, тропитажное здание какое-то было и Евтих Евтих Он был, сидел у окна. Ну как я слышал, ну я не знаю, как там он сидел, ну я просто слышал, ну, можете не согласиться со мной. Это ваше право. Он сидел э, посередине. Ну, одна нога на улице, другая нога в здании. И он уснул. Одной ногой он был в миру, другой ногой он был в Бога, к Богу. Вот каждого здесь спроси, кто, кто здесь, здесь, не верит в Бога? Да я верю, я же в церковь говорю, все хорошо. Но где-то я хочу еще и мирского уплатить. Где-то я хочу еще своего, чтобы мне приобрести, чтобы мне хорошо прожить просто. Ну, понимаешь, что Смотрите, и вот Евгений, когда он сидел на окне, он слушал проповедь, ну, чем чемральное состояние какое-то было, он уснул и вывалился. Вывалился с окна, с третьего этажа он упал, и все сказали, что он умер. Уже и уже ищли, короче, как бы забрать его, но Павел говорит, он еще жил. Он еще жил. Да Господа, он еще жил. Да Господа, каждый из вас жив из вас жив, если мы схватимся за Него, если мы схватимся за Слово Божье, которое звучало когда-то в нашей жизни, если мы схватимся за то призвание, звание и призвание, которое нам открыл Господь через служителей, через Слово, когда мы мечтали. Мы еще живы. Даже если окружающие говорят, что мы умерли, все, нет у нас, похоронить нас. Но мы живы для Господа. Каждый из нас жив до Господа. Аминь. Аминь. Ну э, ну, история, которую я хочу рассказать сейчас. Э, его звали Стив Бин, это американский миллиардер, который <coughs> живет э, в Лас-Вегасе. Э, у него было ну, казино, несколько казино, отели, которые он построил, ну, он сам достиг этого все. Понимаете? И у него была мечта, ну, ему картины собирать. И он приобрел за 55 миллионов долларов э, картину Пабло Пикассо. Э, называется она «Мечта». Ляфер. По-французски Ляфер, ну, она мечта называется. Ну, по нашему мечта. И э, он на протяжении пяти лет оставлял его в своих отелях, в своих казино. Все хорошо было, и ну, все хорошо. Ну, конечно, хорошо, человек миллиардер. он хвастался да, своей мечтой, что у него, ну, что такое у него священное жизнь. И как хвастался? Ну, показывал, что вот, смотрите, какая-то, ну, не то, что не заставила, ну просто висела как музейный ну, экспонат. В кинотеатрах, в казино, в отелях его. Вот. Висела эта картина. Вот в какой-то момент, там появились две другие картины, которые он тоже хотел купить. И ну, как, я верю, что это, это реальная, реальная история. Бог-то служил, наверное. И я не знаю, что там получилось. Ну, какой-то инвестор с Америки, с Нью-Йорка, он захотел купить картину, эту мечту у Стива Вина. Звали американского Коуэрна. Коуэрн. Он предложил ему 139 миллионов за мечту. 139 миллионов за ту картину, которая, ну, пользовалась профиль. И смотрите, я хочу вам сказать, что э, она дорожает, знаете, искусство дорожает. Смотрите, через пять лет э, картина стоила 139 миллионов, и Стивен попросил, ну так как он любил эту картину, первое приобретение такое ну, нормальное. Он попросил у инвестора, который хотел купить ее, чтобы Последний вечер она побыла у него. Перед тем, как отдать ему, он говорит, хорошо, все, не вопрос. И он выставил ее у себя в отеле, ну, в доме, приносил там гостей ну, кучу. И когда эта картина стояла, он за рассказывал о ней, и у него было со зрением помеха. И когда он ну, за рассказывал, рукой он э, на картину картина Мечта порвалась. Мечта за 139 миллионов э, просто. Ну, еще не сталось Ну, Деньги уже были заплачены, он позвонил э, Колону, Америку, мне рассказал эту историю. И он говорит, я говорит, вам верну деньги, те, что даже вы заплатили мне. Понимаете? Хотя он просто мог бы разницу расстрадать эту. И все. Нет, он, он отдал все деньги. Он сказал ему, что, ну, говорит, я не знаю, ну, хорошо, да, я приму эти деньги. Хотя, ну, вы сумасшедший. Вы сумасшедший, что вы теряете очень мало денег. Ну, все, мы расстались, короче, с ковыми, И Стив Ген начал искать, э, кто сможет реставрировать эту картину. Он очень долго искал по всему земному шару. И в Европе он нашел э, человека, который приехал в Америку, посмотрел на картину, он сказал, дай ее восстановлю. Да, я восстановлю, что когда мы будем смотреть спереди на картину, то вообще никто ничего не скажет, что она э, где-то была порвана или пострадала как-то. Но то, что вы увидите сзади, конечно, это, это, ну, это не мечта, но все равно наглядная пособия. В истории, делает, она будет выглядеть очень как бы только, только нарисована. То, что вы увидите сзади, сзади будет как восстановление. Восстановление. Слово восстановление и слово становление. Остановление это процесс. Процесс. Он целый год потратил для того, чтобы восстановить эту картину. Целый год. И смотрите, когда, когда он восстановил эту картину, то позвонил этот инвестор, который, э, ну, за 139 миллионов ее покупал повар. Он предложил ему: "Я знаю, что с ней случилось. Я знаю, как она прошла. ушла она все уже, ну, ну, она тратила прежний вид. Надо тут за нее заплатить 155 миллионов. Мы становимся дороже, когда мы восстановлены." Мы становимся дороже, когда мы восстановлены, тем более Богом. Аминь. Мы становимся намного ценнее в Его глазах, когда мы восстановлены Богом. И вот это вот процесс, процесс, да, процесс занимает какое-то время. Но если мы будем послушны Слову Божьему, и мы будем идти к цели той, которую Он нам когда-то сказал, когда-то мы услышали, что кто-то здесь будет в группе прославления, лидером прославления, кто-то будет пастором, кто-то будет евангелистом, э, кто-то будет ну, вообще благодетелем, да, ну, понимаете или нет? Если мы держимся за эту э, мечту, которую нам вложил в сердце Бог, то мы будем восстановлены. Мы будем восстановлены. Но если мы будем восстановлены только для той цели, чтобы жить опять по собственным правилам, то это обратно пойдет на разрушение. Извините, это плохо слышать, но, но это правда. Если мы будем стремиться искать своего, где-то больше отдаляться от Бога, чем, чем, ну, чем положено, хотел сказать, отдаляться просто от Бога, то это будет прорыв, это будет обратно долина грозы. А он продал картину. Да. И смотрите, я. Я хотел бы вам сказать, что каждый здесь присутствующий брат это избранный сосуд Божий, которых потрепала жизнь, которых просто разорвала на, ну, на части сатана, когда мы были него. Смотрите. Есть люди, которые живут в мире, ну, их не касается ничто, правильно? Ну, они там вас себе, ну, они могут, могут себя контролировать, где-то ездить, ну, деньги зарабатывая нормально, понимаете? И мы можем обращать внимание на них, типа, как, ну, весь мир так живет. Но я хочу вам сказать, что на каждом из вас есть помазание от Бога. И сатана об этом знает. Он не трогает тех, кому кто ему не интересен. Кто ему не интересен. Атаки идут на тех, которые нужны Богу, которые служителям, которые идут проповедовать, которые идут с дерзновением нести Слово Божие, которые говорят, которые отвечают, Бог спрашивает, кого же нам послать? Вот он я, пошли меня. Без разбора, куда, ну, куда идти, вот он я, пошли меня. Я об этом молился когда-то, когда на реабилитацию прошел, я год вот, э, жил один в доме. Я молился, когда я вчера на церковь шел. Я говорю, Господь, я хочу быть сильным воином в Твоем царстве. Я хочу быть инструментом в твоих руках. Я говорю, Господь, я, вот он я, пошли меня. Это я сам, когда оставался, был, молился. О чем ваша молитва? О преуспевании, о каких-то финансовых положениях, о работе какой-то, о каких-то прогулках. О чем ваша молитва в данный момент? Библия говорит, где сердце ваше, где сокровище ваше, там не сердце ваше. Где сокровище ваше, там не сердце ваше. К чему мы больше прилеплены? Я хочу вам сказать, что нужно к Богу прилепиться больше, чем любой другой мечте. Чем видимо, материальной. И он вам нас даст все, что вам нужно. Понимаете, смотрите, если мы идем за Богом, и Бог у нас на первом месте, все остальное становится на свои места. Если у нас Бог на первом месте, это не метафора, и это ну, не, не просто слова. Если мы ставим Бога во главе каждого из себя, то процесс становления происходит в нашей жизни правильно. Но если мы где-то заблуждаемся, если мы где-то, ну, ну как, ну все же и я хочу, и я хочу, да нет, ну понимаете, смотрите, я вам, это, это будет жестоко, сказано, но это правда будет. <клес> смотрите. Написано, что мы дети Божьи, да, это понятно. Но написано, кто кого победил, кто -то, кто -то кто -то тот тому и раб. Если мы сдались плен Господу, значит мы рабы его, да. И он знает, как нам будет лучше. Аминь. Если мы будем прилагать Ну, Господь, вот ну, даже. Стану, картину, ну вот, просто смотрите. Если мы будем говорить, да нет, здесь вот, короче, чуть-чуть, ну, не так, ну, ты не так сделал спорт. Ты не туда меня повел, я не хотел туда идти, я, ну, я, ну, зачем это? Я, я не хочу там, ну, не стесняюсь этого говорить. Это мы от себя очень лепим в картину Божью. Понимаете? Когда Иисус сказал, все свершилось на Христе, все свершилось, это свершилось все нашей жизни. И если мы пытаемся где-то дорисовать в этой картине какую-то, ну вот так вот будет лучше, на нашем мнении. Это то, что сделал Сау, Сау. Не Сау. Сау. То, что сделал Сау. Ну как? Ну, воины оставили лучшее для того, чтобы принести в жертву. Но ну, Богу не нужны такие жертвы. Богу нужно ваше послушание. Если мы говорим, что я раб твой Господь, и мы не исполняем его волю, то какие же мы, ну, какие мы рабы? Да, для кого-то это звучит, ну, что раб там, ну, в этом. Хорошо, да, не раб, дети. Если вам не послушны дети, то как вы, вы их наказываете, детей. А мы Божьи дети. Понимаете, есть Иисус притча рассказывал про двух сыновей, который сказал сначала не хочу, не потом пошел, а второй сказал хочу, но не пошел. Есть разница. Большая разница. То, к чему я хочу прийти, и то, где я сейчас, есть время. Время, которое Бог выделил для каждого из нас. И только мы можем растянуть это время на, на год, на два, на три. Мы растянем это время. Если у нас есть отношения с Богом, то слава Богу за каждого. Потому что вот еще в конце... О, вы не поймете, в конце я хотел бы рассказать еще такую историю, которая ну, произошла в моей жизни на реабилитации. Святослав был в Борисполе на реабилитации. Он пошел в реабилитацию. Но он во время реабилитации он обманывал, ну, в первую очередь он обманывал себя. Он прятался, курил, прятался бухал, там, ну, не то, что испортил, и убивал. И никто его не видел в этом, ну, никто ничего не видел. нормально, что. И вот в оконцовке, когда он прошел реабилитацию, он хотел быть один, чтобы его никто не видел. Ну, хоть просто хотел гулять. Просто хотел погулять, просто сходить, ну, на улице погулять. Побыть одному. И в то же самое время он ходил и курил. Он говорил, что со мной тоже Бог разговаривает. Как? я тоже слышу Бога. Да, но слышать Бога и делать то, что Он тебе говорит, это две большие разницы. Аминь. По концовке он ушел, он упал, сидел, и через некоторое время они вдвоем ну, еще там, тот неверующий, совершили убийство. Совершили убийство и посуду ему дали 8 лет. И вот везли на бабане на 78-ю как? 92-я. 92 92 Ну, там сидел он. Он, он даже в тюрьму пытался дурить и брать. Ну, такое. А потом э, звонит мне, ну, видать, проиграл много денег. Звонит мне, говорит, Хворки напился на санчасти. И так он умер. Да. Понимаете, да. смотрите. У Бога на каждого из вас есть план. Если мы не самовольничаем. каждый здесь может мне сказать, я тоже слышу Бога. Я тоже молюсь Ему. Но это реальная история, которая, ну, которая, заставляет посмотреть на эти вещи совершенно с другой стороны. Хороший такой брат, у него вся Библия подчеркнута была, там откровение было, мама не горюй. Много откровений было. И он умер. Каждый из нас умрет, но Куда каждый из нас пойдет после смерти? Чтобы было каждый, чтобы каждый смог сказать так, как Павел сказал. Течение совершил, веру, веру сохранил. И ждет меня. Меня Хотелось бы, чтобы каждый из вас так. Реально, братья, хотел бы чтобы не было процентного соотношения э, центров, то 4% все у нас останутся с Богом. А 96% уйдут обратно ну, в мир. Но даже после очередного падения, если каждый из вас пришел сюда, знайте, что Бог никогда вас не отпускал сами вырвались от Бога, от Его покровительства. Он живет в нас. У него просто нет компромисса с грехом. Нету компромисса с грехом с Богом. Аминь. Давайте поднимемся. Мы будем молиться. Я спрашиваю, может кто-то хочет примириться с Богом? Кто-то может хочет сказать ему о своем растении? thank